Такого, якщо, якщо вже тітушки працюють уже в нарядах, вони виходять Алло, Добрий вечір. Це громадське телебачення, Роман Скрипін, це Бабаєв, Олег Майданович, мер Кременчука. Бабала вона ж Що вас там відбувається? Ми просто хочемо розібратися. Хто запопросив силовиків зайти в приміщення міськради, після чого відбувалися конфлікти поміж мітингувальниками? Я вам скажу, что мирная акция, которую там проводили наши майданцы, переросла потом почему-то в экстремистское желание занять э, здание. Я буду русским языком. Да, говорите, мы вас слухаем. Да, я думаю, переросло потом на то, чтобы занять орган местного самоуправления и почему-то решить вопрос о том, чтобы мэр Камичуа, который избран, большинством местного населения Кременчуга, а вдруг потом стал, я подал в отставку, не понимаю, о чем тут произошло. Ну и когда там присутствовали какие-то экстремистские настроенные люди, которых мы не знаем, вот, это все, конечно же, вызвало определенную реакцию со стороны тех людей, которые проживают в Кременчуге. Я приехал на место событий и говорю, что вы хотите от меня? Вы хотите, чтобы Керменчуга подал отставку на сегодняшний день. Это решение не ваше, это решение сегодня большинства Керменчужин, которые меня избирают. Вот ну, Анатолий Первое, Гилевич тут это... у нас в студии, он говорит, мы этого не хотели, что вы говорите. Ну, я Микрофон. не думаю, что... Нет, а чекайте. кто такой Анатолий Гилевич? Анатолий Гилевич? Керменчужанин, yeah. я так понимаю. Yeah. Yeah. Я, кстати, знаком, да. В микрофон. А, значит, да, никак... не было абсолютно не было никаких планов занимать. То есть была, была задача, то есть депутаты хотели войти. Кажется, на не территорию. было такой задачи занимать помещение. Была задача войти во внутрь помещения депутатам и с ним были еще вот этот вот Захарченко, организатор Майдана, то есть они захотели зайти, посмотреть, что там за люди, что они там делают. Олег Майданович, все ж таки питання, хто поставив силовиків довкола міськради і в міськраду запросив їх охороняти? Я хотів, я хотів вам сказати, що на сьогоднішній день ніяких силовиків, як вони сьогодні представляють, немало. Там були люди, які захищали, я думаю, співробітники міліції. Ну, так це є силовики, защищали, я, я запитую. От від того, щоб захопили здання Городського совєта. Хто запросив в міліцію в міську раду? Міліцію? Так. Да. Ну, ця бійня завжди там знаходилась. У нас завжди є там пост. Ні, ну, ну, чекайте, там, із щитами пост пост із щитами це не пост. Це вже спецпідрозділи міліції внутрішніх військ або беркут. Они прибыли туда после того, когда вокруг здания городского совета собрались люди, экстремистски настроенные, там, и начали дергать. после этого туда уже, прибыл туда уже Жигмалицкая и стали защищать здание городского совета. Поэтому они делали все правильно в рамках действующего закона. Так они прибыли оперативно, чем они заздалегідь были туда? Конечно, они, они прибыли оперативно тогда, когда почувствовали, что будет на сегодняшний день или там на тот момент захват этого здания. Кто добавил им команду туда прибыть? Вот. Для этого было сделано так, чтобы если идет захват административных или знаний местного самоуправления, конечно же, говорят ряд милиции Я тоже за этим следил. Я в субботу вечером вернулся из командировки. Вот. Я пообщался с начальником городского отдела милиции, я пообщался с начальником управления внутреннего вот отдела Полтавской области. Да. У нас не было никаких прецедентов по поводу какого-то силового захвата административного здания. Ну, и поэтому я сказал, что естественно, что, наверное, в этой сложной политической ситуации милиция находится на готове. Вот поэтому, если вдруг кто-то попытается акцию мирного протеста, то мы уважаем и относимся к людям, которые сегодня выявляют свою волю, выявляют свои там, будем говорить, желание изменить что-то к лучшему, вдруг потом оно может перерасти в какую-то неконтролируемую ситуацию. Я э, попросил, чтобы длиться была на готове. После того, когда когда... Люди подошли и начали проводить мирный митинг, и вдруг тут появляются какие-то непонятные люди, которые пытаются там, захватить здание. Конечно же, милиция оперативно прибыла на место э, совершения и не наняла позицию. Вот такая. Угу. А чему вы голосовали за отставку Януковича? Вы знаете, э, на сегодняшний день э, сложилась очень ну, такая серьезная ситуация в стране. Ведь мы сегодня голосовали, будем говорить так, не то, что это бывает отставка президента. Мы голосовали сегодня за то, чтобы президент нас услышал. Степень эскалации, напряженность, эскалация, напряженность в стране доросла до такого уровня, когда надо принимать какие-то решения. Я хотел бы, чтобы президент нас услышал, чтобы президент принял какое-то решение, решение касающееся урегулирования ситуации в стране, чтобы президент принял единственное правильное решение, которое могло бы объединить сегодня и не произвело объединить Украину, и не произвело раскола Украину, не дай бог это случиться. Мы сегодня очень переживаем за это. Второй вопрос. Сегодня в Кременчуге большое количество, подавляющее большинство людей, которые поддерживают Майдан. И я, как мэр получивший мандат от подавляющего большинства людей, должен был принять решение, какое-то решение. Конечно же, я должен быть сегодня избирать. И я хочу сегодня попросить, чтобы это решение, касающееся Стабілізація ситуації в країні було прийнята була прийнята і ще одним що це президент України ще одне питання стосовно арештованих: Полипенко, Володимир, Харченко, Леонід, Полюхович, Сергій, Ігор Цадюк. За що Чадюк? Перепрошую, Чадюк. Чому людей арештували? І ви як мер Керменчука, Чи можете втрутитися що в ситуацію має? для того, щоб суд ухвалив справедливе рішення стосовно цих людей? я говорил сегодня, и дальше могу исполнять свои мысли. Я против того, чтобы активистов арестовали. Я против того, чтобы эти активисты находились за решеткой. На сегодняшний день вы же знаете ситуацию. Я как мэр города я не руковожу милицией, не руковожу прокуратурой, там, не судами. Вот. Сегодня я вмешался в эту ситуацию в силу своих полномочий. Я попросил о том, чтобы все, что касается, касается расследования в отношении этих физических лиц, проведено было строго в рамках закона. Если, чтобы не было никаких нарушений. Это первый вопрос. Второй вопрос. Но я считаю, что раз будем говорить так, представлять сегодня вопрос захвата здания, да, конечно же. Я могу сказать, что нам удалось урегулировать этот вопрос мирным путем. Вот. Но что касается их этих людей, касаясь их поведения, я скажу, что никто не пытался все захватом сделать так, чтобы это здание, ну там, допустим, перешло в руки каких-то там экстремистских людей, на экстремистских, на экстремистских настроенных людей. Вот. Если что моя главная была задача не допустить эскалации напряженности между милицией и между людьми, которые пришли выражать свою волю. И говорю, что касается этих людей, еще раз подчеркну. Я думаю, что будет проведено объективное расследование. Оно закончится тем, что эти люди нормально выйдут на свободу и после того, как они будут необходимые объяснения, этот конфликт будет Ми вже арештували на два місяці, і питання до вас ще як міського голови. Який як ви визнали, що ви зверталися за допомогою по міліцію? Скажіть, будь ласка, міліція ця з Кременчука, чи вона приїхала з якогось іншого регіону? Ну зокрема, спецпідрозділ. только милиция Кременчуга, это были наши Кременчуга, это были, я не такой, будем говорить, молодой человек совсем, чтобы там, это были даже наши дети, которые стояли там. Самый главный мой вопрос, и самая главная моя задача, как мэра Кременчуга, не допустить противостояние, противостояние между людьми и милицией, которая, э, которая состояла Это были все Кременчужане, и нам это удалось сделать стабильность в городе, удалось сохранить порядок, удалось сохранить то, чтобы люди сегодня чувствовали, что они защищены, что они сегодня работают нормально, что они завтра идут на работу и что они не боятся выпускать своих детей на улицу. Поэтому я за мир, за то, чтобы было взаимопонимание между всеми людьми. Я как мэр избранный сильно примечуженными. Хочу еще раз всех, ну, то, что я сегодня говорю, это в прямом эфире, хочу сказать, что для меня сегодня нет важной, более важной задачи, чем сохранить спокойствие в Кременчуе. Эти люди у нас на два и... месяца с судом? Нет. Люди пока еще нет, чекайте, не, чекайте, Нет, тут, тут я, ну, як не арештовані, якщо их затримали? Чекайте. Якщо задержали, то напишите, що... Ігорю Чадюку принесли ухвалу суду на 72 години, Ігор, Чайдюк, його... на 72 години що? Арешту забрали... на 72 години. Полюхович Сергій. А, 72 часа, я не, я це ж не твоє. Я, я знаю, я знаю. Але ж не вистачає. Что значит арестованы? Ухвала и, суду и, была? И, решение и суду? Звонили, они были в ТПЗ. Нет. То есть они были в автозаке, и мы, мы сейчас пока не знаем, мы не связывались еще с ними, насколько им была ли в ухвала суду. После обеда еще и не было никакой ухвалы, их просто держали. Стосовно Игоря юка, точно ее ухвала суду. Ну, запишіть прізвище Пилипенко Володимир. А він всіх знає. Вони Карченко вчора... Карченко Леонід, Полюхович Сергій, Ігор Чадюк. Принаймні, ви зможете, вам допомічники зараз напишуть ці прізвища. Записую, завтра вже з утра буду чогось розбиратися. Я сьогодні приїжджав в райділ міліції, і виявив, що пожалуйста, їдьте, якщо ви хочете з що є закон. Закон і верховенство права – це основне касается сегодня там Полюховича или, или Бабаева как мэра города, мы mm. должны быть все равны перед законом. И так оно и должно быть. А и что депутатов в Рады не пускали в примещение МИСК Депутатов городского совета, депутатов районного совета отпускали в городской совет в любое время и ночь. Поэтому тот кто, тот, кто об этом говорит, я сейчас могу сказать, соответственно, сказать, что он просто приезжает. Дякуємо за комментарий Олегу Майдановичу Бабаєву. Це міський голова Кременчука. Я...